Всем привет, не знаю, как видно, что не видно. Иду по полю. Пожар у нас тут идет, 2 часа стоим. Вон там впереди пожарка. Сейчас дойду до них, спрошу, что у них тут как дела. Ждали, он не пришел. Доехать, все уже. Поехали. Ладно, они не с утра отсюда начали так жить. Короче, чемоданы засобирал опять. Газончик, да?